наши ученые, которые действительно работали очень много на протяжении последних лет, выработали вот такую вот антикризисную программу Компартии Украины, где в доступной форме мы раздали всем журналистам для того, чтобы они ознакомились. В принципе, это материал довольно-таки объемный, но и с другой стороны довольно-таки доступный для того, чтобы каждый из вас мог ознакомиться, а потом, вот, когда он ознакомится, чтобы он сказал, вот с этим я согласен, а с этим я не согласен. Но самое главное, в чем заключается ее суть, это в том, что государство должно активно принимать участие в экономической жизни, что должен быть наведен порядок в финансовой сфере, чтобы не было спекуляций, чтобы мы отказались от сотрудничества во внешнеэкономической сфере с Международным валютным фондом, чтобы мы вступили в таможенный союз, а расчеты дают как минимум 9 миллиардов долларов цифру прибыли в украинский бюджет, увеличение товарооборота и так далее, потому что хотим мы того или нет, но 2012 год, как показывает практика, уже 2011 он станет годом кризисным, и когда нас тянут в кризисную Европу, которая фактически, сегодня трещит по швам, и мы видим и Грецию, и Испанию, Италию, и благополучные вроде бы как Великобритания, где были наиболее, наверное, массовые за последние несколько десятков лет погромы, то возникает вопрос, а куда тогда нас ведут? В те страны, где сейчас тяжелейший экономический кризис, где рушится евро, где масса безработных, где проблемы в демографической сфере, где проблемы в межнациональной сфере, где активно поднимают голову фашизм, нацизм, что естественно для кризисных ситуаций. В то же самое время мы можем позитивно отметить, что Европа левеет, и та же самая Франция сделала свой выбор, где в Сенат было избрано большинство из коммунистов и социалистов. Но с другой стороны, мы понимаем, что для отечественной экономики важно, чтобы у нее были рынки сбыта и, соответственно, были загружены производственные мощности, чтобы экономика могла работать. А от этого, естественно, будет зависеть и то, какие будут отчисления в бюджет, какие будут заработные платы у бюджетников, какие будут пенсии у пенсионеров и стипендии у студентов. Но в то же самое время мы понимаем, что открытие рынка сбыта еще не означает, что наша промышленность может эффективно работать, потому что за последние 20 лет фактически не предпринято никаких усилий для того, чтобы модернизировать наше производство. Оно по-прежнему является энергоемким, что, безусловно, для тяжелых взаимоотношений с Россией, те, которые есть на сегодняшний день, является неприемлемым, и себестоимость нашей продукции, она зачастую оказывается неконкурентоспособной на мировых рынках. И поэтому мы говорим, что необходимо вкладывать средства в то, чтобы изменять инфраструктуру производства, чтобы внедрять новые технологии, что фактически за последние 20 лет собственники, олигархи, которые владеют нашими металлургическими заводами, ГОКами и так далее, не вкладывают, а фактически эксплуатируют еще тот ресурс, который был во времена СССР. Я приводил эту цифру уже неоднократно: 80% износа производственных мощностей в Украине на металлургических и горно-рудных предприятиях. Это означает, что фактически падает и производительность труда, и, безусловно, человеческий фактор. Люди работают на некачественном оборудовании, что приводит к травматизму, и так далее, и так далее. И самое главное, что мы должны понимать, мир фактически поворачивается в левую сторону. Мы это видим, что наиболее сильными на сегодняшний день государствами являются и развивающимися наибольшими темпами являются государства, в которых у власти находятся левые руководители. Это и Венесуэла, и Китай, и Вьетнам. Недавно наша делегация от Компартии
ездила во Вьетнам, то пришли к такому выводу, что лет через 5 Украина по сравнению с Вьетнамом будет выглядеть деревней просто-напросто, потому что там огромные темпы и производства, и внедрения новых технологий, и в шахтах там, и так далее, и так далее. К сожалению, у нас этого, я повторюсь еще раз, не происходит. Ну и не хотелось бы, вы знаете, чтобы заканчивать этот год все-таки на такой минорной ноте. Многое, в принципе, было сделано. Я имею в виду деятельность Коммунистической партии Украины. Благодаря нашему проекту «Работа, защита, зарплата» по Украине возвращено более 150 миллионов гривен задолженности по заработной плате. Ну, для Днепропетровска это также актуально. Тот же самый Днепрометрострой, где люди год не получали зарплату. И благодаря моему депутатскому запросу на имя генпрокурора буквально через неделю людям вернули честно заработанную их годовую заработную плату. Большие усилия мы приложили к тому, чтобы Украина подписала договор о зоне свободной торговли с ЕС, с Евразес в рамках СНГ. Это, безусловно, позволит нашей экономике, если оно, безусловно, будет доведено до логического завершения, то позволит нашей экономике немножко встряхнуться и заработать более активно. Поэтому я думаю, что 2012 год, он фактически станет определяющим, даже не в контексте того, что будут парламентские выборы, а в контексте того, что фактически на сегодняшний день очень трудно спрогнозировать ту ситуацию и политическую, и экономическую, которая будет и в мире, и в Европе, и конкретно в Украине. А Украина зависима от мировых экономических тенденций, поэтому может произойти так, что социальный взрыв в той же самой Европе может произойти в любой момент 2012 года. И для нас, для украинцев, самое главное быть готовым к тому, чтобы на этой волне не поднял опять свою голову фашизм, как это было в 1933 году в Германии, и чтобы фактически Украина начала наконец-то двигаться вперед к социализму.